троих детей ждет злой удел. Колдун пророчества разглядел. Оставь детей, беги долой, жди, пока растет герой. Sonic Underground, Sonic Underground. Найдут Алину, не боясь преград. Они растут, и их судьба стёна силою борьба. Но поиск мамы не игра. Может быть, ей найтись пора. Враг силён, вражда стара. Sonic Underground, Sonic Underground. Давно бы я нашла их, но нужно ждать. Нельзя их жизнью рисковать. Найдут Алину, не боясь преград. Sonic Underground. Sonic Tonic. Я возвела висящие сады для своих детей еще до их рождения. Я думала привести их сюда однажды и показать им деревья и цветы, собранные в одном месте. Но не успела я поделиться с ними этой красотой, как явился роботоник. Стоп! Вот он, наконец, единственный уцелевший экземпляр. Легендарное быстро дерево. Ха-ха-ха-ха-ха! Моя передвижная лаборатория может разобраться с деревом за секунду. Быстро дерево — самый быстро растущий растение на Мёбиусе. Выделив его квинтэссенцию, мы станем быстрее Соника. Вот он мой Sonic Tonic. Но для проверки мне нужен подопытный кролик. В смысле, доброволец для испытаний. Думаю, Динго заслужил честь первым испытать тоник. А он сладкий. Его не пьют, болван. Его льют на ноги. Чавкает между пальцами. А вдруг он начнет быстро расти, как быстро дерево? Он же не растение. Нет. Хотя почти так же умен. Правда смешно? Ложись, можем взорваться! Пошел вон! О, слезай, кретин! Ты стал быстрее? Пробегись вперед-назад. Понял. Сработало. А как тормозить? Шпионы передали мне Sonic в Конополисе. Вы схватите его? Не просто схватим его, а схватим быстро. Вы что, не можете скорее? Вы возитесь с музыкальной установкой? Целых 5 минут? О, так долго? Давайте-ка я вас научу. О! Ясно? Когда есть быстрота, любая работа проста. Но систему надо проверить. Зануда. Я обеспечиваю безопасность туда и мигом обратно. Не торопись. Парни из сопротивления должны были высматривать тут полиц роботов. Посмотрю сам. Все чисто.
Что? Протри глаза. А? Мы перехитрили тебя, Соник. Не мечтай! Он ушел, Слит! Куда там? Роба, раз, два, три! А? Слит и Динго на подходе. Уносим ноги, пока их еще нет. Поздно, ежики. Мы здесь. О, спасибо, что предупредили. Заводите фургон. Я их задержу, а вы уйдете. Только я настроил все так, как надо. Займемся музыкой. Вы что, стали быстрее? Или это мне надо поднажать? Не завидую я тебе. Ага. Наконец-то, Соник, ты подружишься с моим роботизатором. Слит, почему так долго? Прибыли бы раньше, если бы не тяжкий груз на цепи. Наслаждайся, Дурботоник. Я тут ненадолго. Ничего, стать моим роботизированным роботом успеешь. Можно один вопросик? Не перебивай! Не видишь, я злорадствую! Просто интересно, откуда у Слита и Динго такая скорость? Благодаря твоей мамаше. При чем тут моя мама? Это ведь она сохранила быстро дерево в своих всяческих садах. А я сделал из него соник-тоник для Слита и Динго. Ну что, будут еще вопросы? Да. Ты такой урод от рождения или работал над собой? Роботизировать его! Расплатитесь с нами прежде, чем Соник станет роботом. Намекаешь на то, что я могу зажать твою награду? А? С него станется. Может, обсудим это наедине? Если Соника сцапали, он в лаборатории роботоника. Вперед! Нужно только вскрыть замок. И мы внутри. Вечно ты водишь меня по лучшим местам, Мэнник. Стараюсь, чтоб ты не скучала, сестренка. Знаешь, ты схватил меня и роботонику, со Слитом ты стал не нужен. Спорим, что сейчас они планируют, как от тебя избавиться. Может, Слит превратит тебя в муху и прихлопнет? Закрой свою ежиную пасть! Меня от тебя уже трясет! В чем дело? Или у меня глюк, или у тебя ноги, как у 10 Динго! О! Что это было? Что? А ты живешь на широкую ногу. Я ушел, но я вернусь. Не имеешь права! Что я скажу Слиту? О! А вы что тут делаете? Тебя спасаем. Есть дело поважнее. Если я уберу Динго, мне его половину награды за поимку Соника идет? Половину его половины, и тогда все выигрыши. Кроме Динго, конечно. Требую всю сумму. Не смей требовать от роботоника. Что с тобой еще? Ноги. Похоже, побочный эффект соник-тоника. Попал мой эликсир коту под хвост. Неужели то же самое случилось с Динго, сторожем Соника?
получилось. В чем дело? Слит превратил его в обувную колодку для клоунов. Это новый Соник Тоник. Вначале Динго стал быстрее, зато теперь вот. Все ясно. Из-за своих бесчисленных превращений он стал неустойчив. Как знать, но роботоника надо остановить. Ты подберешь код к лабораторному сейфу. Разве когда-то было иначе? Если не вскрою сейф, значит пора уходить из сопротивления. Ты хватай Тоник, а я разведаю, где палиться роботы. А? Они уже здесь! Давай к мамочке! Ну, чего ждем? Медленнее только улитки ползают. Притормози, братишка! Кажется, перестарался с огнетушителями, а? Каждый может ошибиться. А теперь попрошу за мной. Фургон здесь! Врубай высшую передачу! Надо успеть в висящие сады, пока роботоник не нацедил очередную дозу соник-тоника. Если нужно быстрее, мы можем воспользоваться тоником. Никогда! А? Вы не мутанты вроде Динго, но мы все равно не знаем всех эффектов этой штуки. Да я сам научил бы вас скорости. Соображай вы чуть быстрее. Соник такой самоуверенный. Думает, раз он быстрый, то он самый главный. Я так зол на него, что весь горю. Причем не на медленном огне. Надо поставить Соника на место. В висячих садах мы должны быть к утру, только бы опередить роботоника. Ого, что это такое? Передряга. Колесо, воздуха меньше, чем мозгов в голове Динго. Я высматривать роботоника, а вы двое меняйте колесо. Эй, а почему грязная работа всегда нам? Нечестно. А это все потому, что мы медленнее Соника. Надо ускориться. A blur, wow, look at her, she can really fly. She flies. I wish I could go faster. I really wish I was the fastest thing alive. Here comes that sonic blaster, and like a comet I'd go streaking across the sky. Самое, что с Динго. Ты сама сказала, Динго неустойчив, он вечно превращается. Но с нами так не будет. Никогда. Только так мы сможем сравниться с Соником. Ладно, давай. По
Потейте быстрее, или я добавлю жару. О, тут правда жарко, или со мной что-то не так? Соник-тоник впитывается через кожу, значит, и поставит вас, кретинов, на ноги. Можно лишь выпарив его из вас. О, я думал, вам плевать. О, да заткнись ты. О, работает. Наконец. А теперь живо всяческие сады Мёбиуса. Соник, наверное, уже там. Чтоб не дать мне надавить еще на Соник-тоника. О-о-о! Нельзя, чтобы они опередили нас. Что такое? Даже вы, улитки, могли бы уже заменить колесо. Слит и Динго на пути в висящие сады. Я вперед, а вы ставьте запаску. Нет! А? Ты ставь запаску, а я вперед. Нет, ты видел? Она воспользовалась тоником. Сестренка, подожди! А? И Мэнник тоже. Куда же делись их мозги? Догоню-ка я их. Пока они не запутались в своих распухших ногах. Ого! А? Похоже, висячие сады висят в другом месте. Наверное, это роботонник их сгубил. Ладно, зато я пришла первой. О, проснись, Соня! Я победил! Тебе не терпится быть быстрее меня? Ты как Соник. Кстати, а где ваш братец? Эй, покажем им фирменный фокус Соника. Всегда об этом мечтал. Сестренка, что за встряска? Глупцы, облились Соник-тоником. Мои ноги! Не носить мне больше мои кожаные сапожки. Ладно, сестренка, уходим. Где Соник? У меня большие ноги, но мой рот на замке. Всем вольно, ёжик прибыл. Вы мне Мэнника и Соню, я вам Соник-тоник. Роботонику он не нужен. Он понял, что ему все равно не... Переходим к плану Б. Хватай его, Динго! Все на пирамиду, за ним! Плевать, эти двое не скоро встанут на ноги. Соня, Мэнник, уходите! Легко сказать! Как на этих лыжах? Спасайся, Соник! Передряга, им даже не подняться. Да чего опасная штука? Может, звуки Sonic Underground на них подействуют? Он в ловушке, ему не уйти. Сестренка, сыграем для них. Мы шума не боимся. А что это? Эй! Одну минуточку. В чем дело?
Глядите! Это Соник Тоник. Деревья от него растут быстрее, чем ноги. Я попался! Стоп! Есть идея! Нам нужно просто... Соник Тоник помог садам стать такими, как раньше. Ага, а сила музыки вернула нашим ногам прежний вид. И мы снова победили Слита и Динго. Как красиво. Вот что так ценила мама. Прав ты был насчет этого Тоника, Соник? Да, но вы и не польстились бы на него, не дразни я вас улитками. Больше такое не повторится. О, давайте быстрее. Нас черепахи обгоняют. Сразу после паузы Соник и его друг Майлз отправляются в погоню за злым роботником. Добро пожаловать в суперскоростной мир ежа Соника. Скоро на Китско.